я люблю делать бизнес, я люблю строить бизнес, я люблю развивать бизнес, я люблю продавать бизнес. И для этого нужно, чтобы была очень большая проблема. Какая сегодня одна из самых больших проблем в Украине? У вас очень красивые глаза, не скажете? Да. Э, ну, перед всем, что люди, наверное, не умеют продавать, например, как учителей, родители. Люди не умеют продавать. продавать. Хорошо. Сеньорита, а какая большая проблема в Украине сегодня есть? Какая Очень какая большая, кризиса? а? Экономическая криза. В... Ты можешь разговаривать в мову? Я <связываем> Добре разумею. <связываем> Я по разговариваю. Низкие зарплаты. Низкие зарплаты. Не а нет. как вы думаете, почему причина низкие зарплаты? Без выповідальної влади. Без Вы как думаете, уважаемый человек? Я похоже. Я <связываем> Вы, наверное, какая? Великая коррупция. Великая как вас зовут? Оксана. Оксана, вы тоже гадно. Можете пересесть сюда чуть-чуть? Да, я на вас посмотрел это хорошо. И вы тоже, пожалуйста. Мне срочно мне на вас посмотрели. Значит, Великая коррупция, беспобеданная влада, э, кризис большая, правда? Это все большие проблемы, да? Не умеют керувати. Дед большая безработица в Украине. Кто мне скажет, какие процессы? Не знаете, да? 50 на 50, да? Есть большая проблема в мире с безработицей. И знаете, сколько миллионов людей сегодня в мире не имеют работы? Никто не знает. Вот это нужно знать нам, для того, чтобы мы рассказали наши дети, и наши мучения. Правда? 800 миллионов людей сегодня в мире голодают. Когда в мире есть достаточное количество детей для того, чтобы накормить всех людей. Примерно 800 миллионов людей в мире не имеют работы. Причина. Как вы думаете? Первое, самое главное. Нема рабочих мест и плюс нема уважения. Нема уважения у людей. Задумались вы все педагоги. Правда? Простые вопросы я вам задаю. Но вы быстро не отвечаете. Почему? Сколько вы сегодня зарабатываете? Мало. Не, мало это не цифра, <laughs> конкретно. Сколько? Зарплата моя в школе? Да. Две с половиной тысячи. Две с половиной тысячи. У вас какая зарплата? Да. То же самое. У кого больше? сколько у вас? Четыре. Четыре тысячи. А вы кем работаете? 4. Учитель мовы. Учитель мовы, иностранного языка. Какого? Украинского. Украинского. Вы? Четыре подшипковых классов. Учитель говорит, просто учитель. У вас вот, просто да, разные да. уровни образования, да? То есть вы немного старше этих девушек, девушек, и как, на как девушек, девушек, и, и, и на вантаж не больше. А почему, например, эта молодая и красивая девушка сегодня больше не зарабатывает? У а И у вас высшее образование. <реклама> Она зарабатывает больше. Потому, потому, что... Потому что у меня есть стаж больше, и высшее больше... да? Девушки, если я сейчас вам скажу, что вы все можете зарабатывать очень много денег, вы мне поверите? Да. <реклама> почему поверите? Вы не верите? что вы чего не верите? Вот смотрите, <реклама> почему я сделал проект. Вот это главное, что я хочу, чтобы вы поняли. Есть большая проблема. У людей нет работы. 800 миллионов людей все жалуются, что плохая власть. Вы знаете, это в Украине, это э, в США, это в Испании, это везде говорят, что власть плохая. Вы знаете, есть прекрасная книга, ты его не принес. Книга Бодушеффера называется "Путь финансовой независимости". Там раздел 19, страница 19 написано большими буквами, да. Кого обвиняешь, тому не даешь власть. Запоминайте, кого обвиняешь, тому не даешь власть. То есть, как только мы кого-то обвиняем в наших проблемах, то мы, мы становимся зависимы от этого причины, от этого человека. Власть не везде плохие. Нет хорошей власти, только Божьей. Да? Это Библия у нас учат, да? Что один Бог хороший. Дальше Иисус говорит, что Он не хороший. Бог хороший. Но я не хочу утрировать, не хочу войти в глубокую философию. Хочу, чтобы вы меня поняли, что если нет проблем, нет бизнеса. И поскольку в мире есть очень большая проблема, которая называется безработица, что я узнал, как его решить. И я его решаю. Каким образом? Первая причина не потому, что власть плохая, а потому, что мы безграмотные люди. Все сидящие здесь безграмотные люди. А вы все Педагог. Везде преподаватели. Как тебя зовут? Маричка. Маричка, ты очень неграмотный человек. Потому что ты так сомневаешься, я тебе говорю прямо. Ты просто ужасно неграмотный. Но я не говорю как педагог. Ты очень хороший педагог. Ты очень хороший человек. Я уверен, что директор пропускал сюда только найдут. А не О! Молодец! Молодец! Мы всегда чем-то неграмотны. И мы ничего уже не знать. Но нам нужно научиться, как преобразовать те знаний, знания, те умения, которые у нас есть уже здесь, в этом банке, да? В деньгах. А потом, когда мы научимся преобразовать, что здесь есть деньгах, мы должны научиться преобразовать его в небольшой бизнес. А когда мы научили его преобразовать в небольшой бизнес, можем научиться преобразовать его в большом бизнесе. А если научить преобразовать в большом бизнесе, у нас же немного денег есть, и мы должны научиться эти деньги инвестировать. И вот это, иисус мой проект. То есть, проблема большая. <coughs> Нет работы людей. Причина тупорит. Да, люди не грамотные. Что мне надо делать? Школу бизнеса. Это то, что я делаю. Я сделал школу бизнеса, чтобы давать всем людям на Земле возможности заработать если он станет грамотным, по отношению к финансам, по отношению к бухгалтерии, по отношению к юриспруденции, и все это вместе по отношению бизнеса, то тогда он может преобразовать все, что у него есть в голове, в деньгах. И поэтому вы мало зарабатываете. Потому что вы зависимые люди. Вы пришли в государство и сказали, дай, пожалуйста, посмотрите на меня, дай, пожалуйста, все я вижу и салативный диплом из университета и пошли куда устроиться на работу. Понимаете? И это ставило вас зависимо от государства. Я с вами пообщаюсь. Я с вами забирала свои профессии, и мы считали, что на нашем ведомстве школы называют. Молодец, ты слышала, что ты умный из того, что мы не можем никуда не ограничивать, чтобы мы зарубляли вещи, а умшали в школе проект, на право, то что там зарабатывать все А Але... кто тебе это заключает делать. Можем, а потом... ты, да, Добрый, посмотрите, если я с вами начну это все развивать, мы сегодня сделаем то, что мы хотим. Я просто хотел вас немного провоцировать, задумайтесь. Вы все люди богаты, просто вы это не знаете. Значит, я сделаю школу бизнеса. Посмотрите, <свиш> я делаю школу. Да? <свиш> Моя школа Школа бизнеса называется Игнасию Круз. Да? И в этой школе ходят очень многие школы. Я в этом вам говорю, потому что вы все педагоги. И вам, в принципе, нужно понять суть того, что мы делаем. Да? То есть проблемы, почему мы делаем, вы уже поняли, да? А теперь, что я делаю? У меня есть школа бизнеса. И для того, чтобы обучать людям бизнеса, не быть таким нудным, как я, надо это сделать интересно. Надо иметь хорошую программу обучения, правда? и надо обучать детям, то есть вас, больших детей, интересно. И для этого мы обучаем людей через семь главных основных направлений. Один из них – это литература. Пользуйтесь ли вы литературой, когда вы даете уроки? Да, Пользуйтесь? Да. Я тоже. О чем моя литература? О бизнес-инвестициях. Потому что у меня школа бизнес-инвестиций. Вы меня размыли, угу. и что я делаю? для того, чтобы мне не тратить деньги на это, я ищу людей, которые хотели бы заниматься литературой. я сделал, что огромные библиотеки, больше полтора тысячи наименований книг, которые только от бизнес инвестиций Я сказал, ты хочешь делать деньги? Да, я тебе предлагаю бизнес. Пожалуйста, вот. И сделал библиотеку. Библиотеки Киньягины и книгами, которые только о бизнес инвестиций вот а в на, 2, на улице прямо в 83 квадрата приходите, там любую книгу, литературу по бизнесу инвестиций найдете. Но есть люди, которые говорят, Игнаси, особенно молодые дети, да, я не буду читать. Я люблю в интернете Да, я все беру с интернета. И он хочет сэкономить на книгу. Несмотря на то, что я ему говорю, слушай, когда ты трогаешь книгу, это все идет сразу в подсознание. И это хороший метод. Но есть люди, которые этого не хотят. Поэтому мы имеем другие варианты. Мы имеем варианты, как обучать людей через дидактические бизнес-игры. И люди любят играться. И мы имеем очень много разных игр для того, чтобы люди играли. И это дети очень любят. И особенно с Росли. С очень любят играться. Но мы нашли эти игры, приготовили программу обучения и имеем школу дидактических бизнес-игр. Вы меня поняли? А есть люди, которые говорят, слушайте, ну я же ребенок, я такой крутой, я хочу. Я люблю кино. Здорово, желаю Здравия. И говорят, я люблю смотреть фильмы. Я люблю не ма Кино и бизнес называется следующая наша школа. Вы меня поняли? И мы раскрываем все вопросы бизнес и через кино. Что-то говорит, я люблю могу, я люблю видео мы и бизнес инвестиции. И таким образом у меня есть огромная материальная база, которая дает человеку учиться бизнес инвестиции именно так, как он хочет. Вы меня поняли? И с каждой из них я делаю отдельный бизнес. И с каждой из них я обучаю человека. Сначала быть преподавателем, потом он становится кем? директор школы, потом говорит, я хочу эту школу, я хочу зарабатывать много денег. И вот таким образом я так по-простому вам рассказал, чем заключается мой проект. Значит, мой проект имеет миссию ликвидировать безработицу в мире. Я хочу, чтобы люди научились пользоваться тем, что у них есть да, в голове, и чтобы они сумели и научились переходить с одного места в другому в квадрант денежного потока. Кто-нибудь этого знает, что такое квадрант денежного потока? Вот люди с высшим образованием, никто в не знает. Это просто, чтобы вы представляли, насколько люди не знают. 90% людей на земле это не знают. И вот здесь у нас здесь рабочие, приватные предприятия, бизнесменов, инвесторы. Все люди на земле, которые честно и порядочно, законно получают деньги, они получают через эти четыре формы. Вы работники. Кто-то имеет маленький бизнес и он становится приватным предприятием. Кто-то имеет больше бизнеса, больше 500 человек работает, это уже бизнесмен. И если он составляет деньги, заработать на себя, он не этом. То есть вы все работаете за деньги. Хотите работу? Да, я хочу работать. Вот делать то, то и то, я вам даю 3000. Вы работаете за деньги. Эти люди работают на себя. Эти люди рабочие, то есть работают или на бизнесе, или на государстве. Эти люди работают на себя. Эти работают. Нет, это составляют других людей на себя работать. А эти люди составляют деньги работать на себя. У каждого из этих людей, которые находятся в разных этих квадрантах, у них разных менталитетов. Какая ваш менталитет? Рабочая. Главное – уверенность, безопасность. Ты меня мозги не путь, 20 число мне заплатит зарплату. Вы поняли? И ты мне не рассказывай, мне зарплата, Государство мне гарантирует пенсию. Это все прихнет. Никто не гарантирует вам никакой пенсии. Посмотрите на ваших мамы, и так далее, ехать и так далее. У них пенсия очень мисорная, которая не дает им для того, чтобы жить. Но это не в Украине, это практически во всем мире. Вы понимаете, в Украине это просто катастрофа, но во всем мире так. Потому что люди все время работали на кого-то, а мы должны пробудить людей желание работать прежде всего на себя. А потом на других людей. Ей скучно, я больше не говорю, даю слово нашему уважаемому человеку. У нас вообще мало времени.